Ребятки, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем трек на любимых исполнителей. Ребятушки, слушаем трек. Ребятки, простите. По-английски я не умею читать. Ну вот сейчас напишу неправильно, прочитаю неправильно. Не обижайтесь, ладно? Еще раз скажу, тогда молчи. Твой комфорт, телевизор выглядит так, будто это масс-маркет щит. На нем масс-маркет. Ну шикарно, шикарно. Умничка, это ты? Умничка, умничка. Нравится, ребятки, очень. Интересно, профессионально, ребятки. Голос красивый такой. Еще такие, знаете, вот такие эти фишечки такие. Там, красиво. А музыка как красивая, ребятки, да? Такая прям какой-то бубен, что ли, даже есть. Вот так красиво играет. Ну, профессионал, ребятки. Тебе нечего сказать, нечего сказать, тогда помолчи. Твой комфорт, твои погляды так, будто это масс-маркет щит. Да не масс-маркет щит, дома рядом завести. Они точно, как я бы не смогли. Ответь я меня нахуй рядом сидеть. Слышал, что из утра он плохой, не добрал домой. Я даже не целовал, я просто попал, а потом фагнул долг. Конечно, я не любил ее, не люблю тебя, я люблю лоло. Ведь это я, чтобы зверь, я не мог бы звать его одного. Тебе нечего сказать, нечего сказать, тогда помолчи. Твой концерт, твои погляды так, будто это масс-маркет щит. Да не масс-маркет щит, дома рыдает от зависти. Они точно, как я бы не смогли. Ответь я меня нахуй рядом сидишь. Опять профессиональный трек, классный. Ну, молодцы, молодец. Ну, так красиво спел. Ну, профессиональный, ну, профессионал, естественно, конечно, молодец. Так он пел хорошо, так, знаете, вот спокойно, ну, так красиво. Талантливо. Четко так все. Понимаете, тоже играл словами, играл голосом, ребятки. А музыка шикарная. Трек идеал, идеал. Голосочек такой. И менял его, менял. И пел своим голосом, и каких там... Ничего, никакой обработки ему. Своим голосом пел, ребятки. Музыка так звучала очень красиво. На повтор хочется поставить. Стильно, да. Стильно. Нашел свое, да? Свое вот... Стиль свой. Да, свой стиль. Нашел, конечно. Молодец. Умница. На достигнутом не останавливаемся. Продолжаем развиваться. Еще больше. Ты талантливый. Ребятки, слушайте. Молодец. Очень красивый трек. Очень красивый. И слова красивые. Трек о любви, ребятки. Красивые слова, все так нежно. Спокойно, нежно, ребятки. И танцевать можно. Просто так, вот, знаете, так танцуешь, как, между прочим, так раз, раз. Молодец. Умничка. Пока, мои хорошенькие.